Дії причина ремонту стає сімейною таємницею. Міла а ремонт нагадує щось зовсім інше, і тільки баночка правинорфорте біля ліжка. Міла щось там здогадується. Правинорфорте чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Президент України 15 травня в Туреччині не буде зустрічатись з будь-яким іншим представником РФ, крім диктатора Путіна. Трамп призвав перестати нас бить по Києву. вчора. В своїй соцсеті він написав, що недоволен масірованим ударом Росії по воєнним об'єктам на Україні. Я недоволен российскими ударами по Киеву. Это не нужно и крайне не вовремя. Владимир, остановись. Каждую неделю погибает по пять тысяч солдат. Давайте уже заключим мирное соглашение. Скажімо, голова МЗС Росії Лавров чи заступник голови ради нацбезпеки Росії Медведєв не уповноважені ухвалювати ті чи інші рішення, які є грою самого Путіна. Зараз росіяни не дали жодної відповіді щодо участі Путіна в переговорах у Туреччині. Як вважає українська сторона? Якщо Путін відмовиться приїхати до Туреччини, це буде останнім сигналом, що Росія не хоче закінчувати війну, що вона не готова до будь-яких серйозних перемовин. Ну а після цього має бути надзвичайно сильна реакція Сполучених Штатів та решти світу, по введенню нових санкцій проти Росії та збільшення військової допомоги Україні. Ну на самом ділі реагірувати можна і нужна ще більш жорстко, жорстка. так, щоб в принципі. у российских спецслужб был ограниченный спектр возможностей по влиянию на внутреннюю ситуацию в странах, в первую очередь, восточного фланга НАТО, ну и, в принципе, использование всего спектра гибридного инструментария, который Кремль на самом деле уже десятилетиями оттачивает в разных точках своих западных границ, ну и, собственно говоря, как раз в эту логику и вписывается действия Российской террористической федерации. Потому что, на самом деле, с одной стороны, Кремль понимает, что ну вот, против таких гибридных инструментов у Североатлантического альянса нет, ну, скажем так, прямого и непосредственного э, контринструмента и какого-то средства, которое могло бы, ну, скажем так, максимально эффективно и на уровне пятой статьи Вашингтонского договора э, включить э, полностью реакцию всего э, ресурса системы коллективной безопасности НАТО э, в тот момент, когда э, Кремль пытается использовать э, вот эти гибридные инструменты для того, чтобы расшатывать ситуацию изнутри э, стран, в первую очередь, э, восточного фланга Альянса, потому что ну, э, понимает что есть большая разница в том числе и с точки зрения вашингтонского договора между полномасштабным военным вторжением на территорию нато и вот использованием таких гибридных инструментов но в альянсе насколько могли настолько адаптировались к этой ситуации понятно что адаптация еще продолжается но собственно говоря в нато дали больше возможностей странам на национальном уровне реагировать на вот такие гибридные террористические инциденты, которые провоцирует Россия. И, собственно говоря, у стран того же восточного фланга теперь гораздо больше полномочий, гораздо больше ну, внутренних инструментов и внутренних ресурсов, скажем так, для того, чтобы правильно, адекватно реагировать не только на то, что происходит, и уже по факту разбираться с инцидентами, как вот произошел в Польше, ну и действовать на упреждение в том числе. Да? То есть ну, мы прекрасно понимаем, понимаем, что россияне здесь подключают абсолютно весь э, арсенал э, собственных спецслужб, и э, это и работа с криминалом э, в э, странах восточного фланга НАТО, это и э, диверсионная работа на критической инфраструктуре, это диверсионная работа по э, объектам, которые массово используется гражданским населением, и с точки зрения Кремля это, ну, скажем так, с одной стороны способ постоянной дестабилизации восточного фланга Альянса, не прибегая к военным средствам, а с другой стороны для Российской Федерации это в том числе подготовительная работа к возможному проведению военных операций на восточном фланге НАТО, потому что, ну, Кремль тоже прекрасно понимает, что от внутренней стабильности обществ стран восточного фланга Альянса, Будет во многом зависеть то, насколько эффективно НАТО будет отражать уже военные атаки Российской Федерации на восточном фланге. И, собственно говоря, для Кремля задача максимум – это сделать так, чтобы параллельно шли, ну вот эти вот диверсионные и гибридные операции внутри стран восточного фланга альянса и параллельно, ну скажем так, наращивать активность своих военных на восточных границах НАТО. Поэтому это однозначно в том числе подготовка Кремля к возможной дестабилизации ситуации на восточных рубежах Североатлантического альянса. И именно так это нужно и понимать. Тарас, а вот, ну, кроме вот этих вот постоянных дестабилизирующих факторов, ну, вот как то тот же поджог торгового центра, те же блокауты в Испании, в которых также подозревают россиян, и откровенные случаи шпионажа, как, например, в Великобритании. Ну, вот, 10 лет тюремного заключения, на днях приговор вынес лондонский суд шестерым гражданам Болгарии, которые были осуждены за шпионаж в пользу Российской Федерации Великобритании, об этом осуждали. США сообщала. Прокуратура подчеркнула, что действия э, подсудимых ставили под угрозу жизнь людей, ведь они осуществляли слежку от имени российской разведки за журналистами, дипломатами и украинскими военными. Вот это все делается для того, чтобы убедить граждан этих государств в том, что э, власти их стран по сути не контролируют ситуацию и в любой момент может произойти все, что угодно. Это очень важная задача, которую решают вот такие российские гибридные операции, но на самом деле они в каждом конкретном случае они решают сразу несколько задач, которые ну, так или иначе ложатся в курс того, как Кремль в целом стратегически пытается повлиять на конкретную страну и на конкретное общество страны. То есть тут я еще могу вспомнить инциденты в Федеративной Республике Германия. Это Покушение на убийство главы Рейн-Металла э, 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 военной компании, э, компании военно-промышленного комплекса Германии. Ну и, собственно говоря, это попытки диверсий на военных кораблях флота вооруженных сил Федеративной Республики Германия. То есть на самом деле здесь идет сразу несколько задач, которые Кремль пытается решить, вот используя такой гибридный инструментарий, в каждой конкретной ситуации. То есть если мы говорим о Польше, то абсолютно правильно в сюжете был подведен еще один дополнительный контекст. Это выборы, которые проходят в стране, и таким образом Российская Федерация пытается дестабилизировать ситуацию в принципе, в обществе и действительно пытаясь сделать так чтобы общество перестало доверять собственным спецслужбам полиции правоохранительным органам в целом политикам местной власти военному руководству и так далее это все накладывается в том числе на попытку повлиять таким образом на выборы то есть чтобы граждане были менее активны на выборах ну и собственно говоря если у кремля есть какие то скажем политические заделы или какие то политические проекты в той или иной стране то таким образом кремль пытается как бонус протолкнуть скажем так более угодных себе политиков ну хотя бы дать им несколько мест в национальных парламентах да, чтобы ну, у них была трибуна для того чтобы официально можно было распространять ту же российскую пропаганду усиливая то что льется и так через российские пропагандистские средства, так называемая массовая информация.